Привет всем дорогие друзья и сегодня мы Ой, пардон случайно у меня камера слетела Так И сегодня мы будем играть в Майнкрафт Не забывайте ставить лайки Ну после Майнкрафта я не знаю Может я буду выпускать Gta Сандрез э -э -э Зима паркур или все-таки же контрасети, обо мои подделки. Не знаю, посмотрим, как будет дальше. Если будете ставить лайки, то буду выпускать GTA с Андреас Паркур. Может что-то иначе. И сегодня мы будем играть на, серве... на сервере. Там как он называется этот сервер? Ну, посмотрим, короче. А, для начала я вам покажу свой домик. Строила я его недолго. А, кстати, я туда Очаровался У меня меч плохо на 13 урон, на топор бога, и кирка это и все таки бога. Сейчас мне покажу свой дом. Возродимся. Вот мой домик такой. Ну, скромненький, такой мини-домик. Я, конечно, в нем не, не сижу больше. О. Так выходим на сервера сервер у нас называется lastcraft он обновлен а, сперва надо зарегистрировать логин релот все мы зарегистрировались и теперь идем играть битварс я думаю все любят играть битварс но я особенно очень его люблю показать всем не хоро. ну давай не да нет. так выбираем кровать а, ага. да, никого нет тоже тогда желтый у нас будет всего лишь два игрока о все наша команда заполнена паркурить я конечно не умею но научиться научился бы научился бы ай, -кар ай -кар какая карта будет о фрозен зимняя карта а не пылесос мне стал это карта на такой играют мистик ой какой мистик свинка играла, играла и или род и мини котик да там кроватку надо О, а эти наши соседы уже достроились. Чего? И мы достроимся. Блока, я думаю, хватит. Ой, простите, друзья, но у меня камера слетела. Сейчас, подождите одну минуточку. Больше не будет слетать. Кого-то уже убили. Убили его да? Я знаю, понимаете. Короче говоря, мы мали, Ну, мали. Застроить кровать не вышло. Кровать. Черт сранеки ну, не удалось. Я. Конечно же. Ну, всем пока. Спасибо за просмотр.